Сначала мы приготовим луковый суп. Mm -hmm. Для этого нам понадобится, конечно же, лук. В данном случае это лук репчатый. Кроме него мы будем использовать бульон, белое сухое вино, сметана, сахар, желток, французский багет и сыр грюрьер. И еще мы будем использовать буквально немного обычной муки и сливочное масло, на котором все это будет происходить. Прекрасно. С сыром. Потом разберемся, такая назва экзотична, а все остальные продукты я знаю и уже готова научиться. Ну что ж, начнем обучаться с того, что нам нужно порезать наш обычный и в то же время совсем необычный лук. Ты берешь луковицу, я беру луковицу. Ой, буду плакать, Дима. Мы берем по ножу. Сначала мы разрезаем лук вдоль. Uh -huh. а, ну, вот в том случае, если есть какие-то здесь хвостики или остатки вот шелухи, их можно аккуратно срезать. И обязательно нужно вырезать вот нашу корневую часть uh -huh. для того, чтобы лук не скреплялся. Вечное запитание, которое не втрачает актуальности. Какие секреты, чтобы не плакать от цибульки? Можно намочить нож водой. Uh -huh. Можно смочить саму луковицу. Мне говорили, что это даже полезно, когда ты Плачешь от цибульки, так что не будем заморачиваться на такие дребезги. А, ты режешь полукольцами, так. это тоже можно. Мы можем даже двумя способами нарезать. Ты режешь полукольцами, а я же нарезаю перьями. Ага. Перья это повздошу. Да, это вдоль. Ох, я уже плачу. Напоминаю, что мы возьмем 4 луковицы. Ага. Знаешь, Юля, лук... Абсолютно универсальный продукт. Ага. Его можно использовать как в приготовлении супов, основных блюд, гарниров, салатов. А скажи, чем я еще может быть и корыстно, пока ты режешь цибулю? А, пока ты можешь поставить разогреваться на небольшую температуру сотейник или кастрюльку. На какую температуру ставите? А, давай, наверное, на пятерочку поставим. Давай, на пятерочку. Тем больше, что у тебя плита тоже на пятерочку. Одним натиском можно выставить температуру, она очень быстро нагревается. Есть отличный рецепт быстрого выздоровления от каких-либо э, таких простудных заболеваний. Mm -hmm. Делается сок из лука, смешивается с медом и лимонным соком и выпивается. Эффект очень быстро наступает. Отже, помечаем себе, что цигулька корисна и как ликувальный засип, как микстура от застуды. Так, без мене еще свет була масло. А, да, мы добавили так. около 20 граммов масла mm -hmm. в наш лук. И теперь нужно это все дело помешивать. Ликоновую лопаточку, мы помешиваем, Хочешь, в принципе. Да? Абсолютно. Чем это может заработать. быть деревянная, это может быть даже простая ложка. Ну, мы в данном случае используем такую. Мы муссамо это все Расскажи план Ди. Нам нужно, значит, постоянно помешивая лук, сделать его прозрачным и мягким. А впоследствии мы уже будем добавлять следующие ингредиенты. Пока ты занимаешься луком, я чуть-чуть обжарю муку на сухой сковороде. Грейс сковорода, и э, нужно обжарить буквально э, одну столовую ложку муки без горки, без масла, до того состояния, чтобы оно начало менять цвет и пахнуть орешками. Треба вот так вот смазать? Ну, минуток 5-7. Угу. недолго. Не а долго. загалом, сколько страва занимается? А, ну, Часу? луковый суп все-таки готовится немало времени, это занимает около 40 минут в общем. Угу. Его подают холодным или горячим? Ну, конечно же, горячим. Суп обязательно должен быть горячим. И вообще, пальму первенства принято отдавать французам в приготовлении лукового супа. Французы вообще очень скрупулезны в приготовлении лукового супа и предпочитают э, вообще использовать для его приготовления какой-то определенный сорт вина. А я надеюсь, мы не будем аж так заморочиваться мы не вжь экзотики, в том, что мы вообще вот ему суп. Мое борошно уже начинает потрошку пахнуть горишками. Да, его можно даже немножечко, то есть я вот хотел, чтобы оно не пригорало, а мы чуть добавим температуры. Дим, а где ты сберегаешь цибулю в холодильник, чи на балконе, чи под мыйкую, где? Тут опять-таки нужно учитывать определенные нюансы. Ага. Uh, если у вас холодильник uh, Сухим холодом, как сейчас называется, с сухой заморозкой, mm -hmm. а, то, в общем-то, лучше тогда переместиться где-то в место, где влажность повыше. Mm -hmm. а, то есть, то зимой на балкон, либо в какое-то затемненное прохладное место. Обязательно в затемненное, потому что под воздействием солнца лук начинает прорастать. Mm -hmm. А если у вас обычный э, холодильник, то вполне его можно хранить в нижнем ярусе, в корзинке, э, в каком-то даже холодильнике еще в мешке это позволит, в общем-то, ему и дышать, и дольше сохраняться свежим и хорошим. Я так понимаю, что ты как раз сберегаешь свою цибулю у своему прекрасному э, холодильнику. Да, он как раз для этого очень приспособлен. Угу. Ты знаешь, и вообще вот главное достоинство моего холодильника в том, что он э, сохраняет продукты на всех э, этапах хранения свежими и хорошего качества. Дим, слушай, мне не терпится уже приступить к мне Не вабить, він такий гарненький, такий е, апетитний. Що ми з ним будемо робити? А це французький сорт сира називається Грюв'єр э, Довольно э, острий сир з э, таким ярко вираженим ароматом. І ти вже здогадуєшся, що зараз я запитаю у тебе, чи можна замінити, наприклад, такий сир на якийсь інакший? Заміняти його можна. Прекрасно. Муку мы обжарили, лук у нас приобрел как раз-таки прозрачность и постоянно помешиваем, мы не дали ему пригореть. Мы добавим туда немножечко сахара, буквально чайную ложку. А вид цукру, э, цибулька еще и пустостик, правда? А, уже нет, но начнет ярче и быстрее карамелизироваться. Угу. Вот, мы уже получаем легкий прижарок, который как раз нам на руку. Вот он, легкий ореховый аромат. Я вытрушу его сюда? Да, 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 полностью. А я пока возьму вино. Ты обовязково мое быть белое сухое вино, правда? Ну, в общем-то, это не принципиальный момент. Почему? Потому что существуют рецептуры приготовления лукового супа как с белым, так и с красным вином. И вот у нас выпарилось вино. Я бегу за бульоном. Мы, видишь, еще в бульон добавили немножечко свежего тимьяна, угу. для того, чтобы он тоже какие-то легкие нотки давал. И вот мы теперь варим суп. Прошло буквально, дорогие друзья, 10 секунд, и наш суп уже практически кипит. Давай как то прискорим процесс, чтобы как наишвидше его его попробовать. А, тогда так. в сырогрюер нужно срезать корочки. Ты можешь отрезать небольшой кусочек от этого mm -hmm. сыра, так как весь мы вряд ли используем. И вот на вот этой вот мелкой терке его на три. А пока ты занимаешься сыром, я нарежу гренки. А ты меня за комочки пробачишь у тему сыре? Две а, крышится, ты... трошечки отламывается, и неможливо все растерти так же, чтобы... Я в таких случаях просто съедаю их сам. Если нет, оставишь мне. Это мой метод. Нет, Дима, после меня ничего не лишается. Мы сейчас возьмем еще одну сковороду. Так. И ты мне поможешь с гренками. Залюбки. И можно сразу же на сухую сковородку укладывать наши багетики. Так. Хорошо. Когда вы варите э, практически любой суп, mm -hmm. в частности луковый, э, важно, чтобы он у вас не кипел сильно. Гриночки мают быть золотистыми, правильно? Золотистыми, хрустящими, да. Mm -hmm. Просто фактически мы их подсушиваем, Наш суп почти уже приготовлен, поэтому будем его заправлять солью и перцем. А что на наши гриночки? Мы их будем додавать у суп, или отдельно будем их есть с сыром? Ну, в данном случае, как мы их порезали сейчас, мы их будем кушать отдельно. Но вполне допустимо их порезать мельче и добавлять просто в суп. Ну что ж, дорогие друзья, наш луковый Суп, де основним інгредієнтом у нас виступав репчитий лук, готов більше того, це не зайняло надто багато часу. Ось буквально за 10-15 хвилин він у нас прокипів до консистенції легкий крем. Да. Дім як подавати суп і як до них подавати грінки? Хороший і суп mm. можна подавати в красиве тарілки. А от грінки. Просто посипім сиром, але угу. можна також їх э, запечь в духовці. А як саме в духовці запікати? Просто викласти, притрусити сиром? Так, да, положити на противень, э, присипати сиром і відправити в розігріту до 170-180 градусів духовку буквально на 3-4 хвилини, не більше. А оскільки у нас гріночки гарячі, э, то я так сподіваюся, що сир прихопиться, трішечки розплавиться і нікуди не поділиться. Вот всегда повторяю, как происходит выкладка блюда, так у человека формируется и желание есть это блюдо. И такой же силы появляется аппетит. Ну что ж, Юля, наш первый луковый шедевр удался. И Я так думаю, тебе, наверное, не терпится попробовать. Это точно Дуже цікаво, Тем более, что я никогда до этого в жизни не пробовала цевливый суп. Ну что, Юля? Сейчас я как раз тебе и докажу, что лук вполне заслуживает быть полноправным основным ингредиентом в блюде. Пробуй луковый суп. Ой, загадываю обожание. Все, что делается вперше, несет удачу. Подожди. Я рекомендую тебе сначала отведать гренку с сыром Грюйер, а потом ее уже закусить. Угу. Классная ну, хрустка. Первым притрусим, нюма. И мне он так пахнет. Що ж хочеться пробувати. І вино, і прянощі, і цибулька, яка не така сувора, як була, коли ми її різали, а лагідна. Дімечка, ну ти знаєш, це просто захоплюючі емоції, коли вперше спробував цибулевий суп, навчився його готувати. І тобі окреме велике спасибі людське за те, що навчив правильно подавати. А ми двігаємося далі. Цибулевий суп. Протушкуйте цибулю з вершковим маслом 5-7 хвилин. Після приготування посоліть та поперчіть. Обсмажте борошно на сухій пательні. Як тільки борошно почне змінювати колір, додайте його до цибулі і ретельно перемішайте. Потім додайте цукор, вино і варіть 1 хвилину. Влийте бульйон і доведіть суп до кипіння. Потім варіть ще 15-20 хвилин. Підсушіть скибочки багету на сухій пательні. Подрібніть сир грюєр. Посолить и поперчить суп. При подаче посыпьте горячий хлеб тартым сыром и подавайте до супа.